Хочу привітати школу воротарів Володимира Трибоя з п'ятиріччям. За цей, здавалося би, короткий проміжок часу. Вже було виховано чимало кваліфікованих, класних воротарів, зокрема, Іван Білімов та інші. От, і побажати подальшого процвітання, натхнення і подальших зірок чекаємо в збірній України. Всем привет, я Белимов Ваня. Я поздравляю школу Требой Владимира с пятилетием и приглашаю молодых ребят приходить на тренировки и улучшать свое мастерство. Я благодарен школе за очень хорошие тренировки, которые помогли мне попасть в юношескую сборную Украины и перейти в профессиональный спорт. Желаю удачи всем вратарям, которые приходят на тренировки и особенно вратарям Черного моря. Приходите, улучшайтесь, работайте над собой и успех вам придет. Тренируйся, выручай, побеждай. Поздравляю тебя с юбилеем маленьким, твоей вратарской школы. Уже видны плоды, твои ребята играют в ведущих чемпионатах. И поэтому желаю тебе не останавливаться, продолжать также побольше воспитывания хороших, чтобы они играли мира и победы. Я, як Максим, тренер воротарів школи Володимира Трибою. Хочу поздоровити вихованців школи з таким святом, маленьким, маленьким ювілеєм. 5 років. Хочу побажати вам, щоб ви розвивалися як, якомога більше, щоб досягнули найвищих висот спортивних і якомога найвищому рівні з часом. Ви заграли. Хочу поздравити... Владимир Павлович, три боя с э, юбилеем маленьким. Сегодня его школе пять лет. Э, хочу выразить э, огромную благодарность. Я тренер команды «Тай Эксперт. Э, мы участвуем в первой лиге Украины по футзалу. Э, в нашей команде играет воспитанник его школы, э, Даня Заноси. Э, также у нас играет э, тренер его школы, Якуб Максим. Хочу вам, поздрав... вам пожелать здоровья, развития, чтобы ваши воспитанники вас радовали и становились профессионалами. Спасибо. Я заносит Даниил, воспитанник школы вратарей. Поздравляю школу Владимира Павловича Требоя с юбилеем и всех его учеников. Желаю всем большого развития, побольше сухих матчей и только вперед. Поздравляем школу требовая с пятилетием, желаем побольше хороших воспитанников, побольше звезд и мирного неба над головой нам всем.